Питается, не мосвет, чуть ветру не май, авария, чего я простой рабочий, когда есть депутат не знает, что авария на линии, и я хочу три ночи выключать его. Виноватый, ни разу не слышал, ни никого не сказал. Хорошо, что не заел. Жень, позвони председателю Советского Совета, скажи, что авария на линии, убьет, два время полета на моем ворот. Смотрите, вот видите, вы задали свой вопрос You're и уходите, да? Все остальное не интересует? Теперь. Извините, если я вас обидел. Я звонил до депутата. Депутат мне не отвечает. Я уже позвонил. Репакция из И было три суток, трое суток сидели люди без света и ноль эмоций. Ни один депутат не работает, он без денег. Не надо так. Не, не надо так. Не надо так. Точно, Понимаете? Все. Вот так огульно а говорить о всех нельзя. Я могу вам привести пример, когда депутаты а ответственности, которых вы избираете, очень много сделали Это все один вопрос. Вы поступили не улицы, улице, вы не надо Не можете. Люди избирают. Вот стирали. Треба обвинять его за дворец. Но его не снимает никто. никто не трогал. Мы слагали его за 11. Возили шкеры, супляли железные дороги, возили и дороги. дома. это, грош. Грош, и это самое. А сады, все срочно. Заигнутся гроши, не досадно. А что А Все сделали. Что сделали? Ничего не да, Ничего. А ну дайте ему. микрофон, Дайте ему. Подлить ему. Подлить ему. Подлить ему. слушай, что я, я Ты, ты немножко давай, говоришь, что... что, не нужно говорить. А ты... Потому что ты ляпаешь, и мы знаем. Пусть надо я вот, и так, не надо Я тебе скажу одно. Подожди, подожди, слушай меня. Ты, ты меня выбрал. Ты, ты никакого я... ты отношения к этой улице не имеешь. Это раз. Повтори, что ты говоришь? Три дня такого не было, чтобы не было света. Слушай меня, внимательно. И то, что ты говоришь, это ты лишний говоришь. Вот. И, и прекрасно знаю, я не живу. В космосе. Я в космосе живу. Я живу ближе, чем ты. Вот. И то, что ты немножко знаешь, не то говоришь, что нужно. Я тебе еще раз говорю. Я тебе отвечаю то, что ты заслуживаешь и слушай, внимательно. Никогда в жизни такого не было. А ты знаешь, какой у нас трансформатор? Германчука трансформатор, трансформатор. очень безопасный. Да, но он его никому не отдает. А что он? не дает он его. Купите у него. Купите у него. Да не надо его включать. Ты меньше веса, а тебе не нужно.